Всем привет! То, что сейчас происходит на экране, кто не узнал, называется Bergeron Beep Test. Это один из тестов знаменитого CrossFit тренера Бена Бержерона. Суть задания заключается в том, чтобы определить общую выносливость и психологическую устойчивость спортсмена, узнать, сколько времени он может противостоять утомлению и как долго у него получается сохранять работоспособность и выполнять следующее задание. За минуту нужно сделать 21 повторение. Это 7 повторов трастеров 35 кг, 7 подтягиваний и 7 бёрпи. Если сделать их получилось, то, дождавшись начала следующей минуты, вы повторяете задание. И так продолжается до тех пор, пока вы успеваете закрыть все повторы до конца отведенной на это минуты. По результатам теста, как и по бенчмаркам, можно определить уровень испытуемого. К примеру, средний уровень должен выполнять около 5 раундов. Ребята более высокого уровня первого отборочного этапа международных соревнований по кроссфиту, опены, выполняют около 9 повторов. Те, которые проходят на регионы, в среднем выполняют 13 повторений данного теста. Более высокий уровень, Риба CrossFit Games, делают этот тест в районе 18 минут. И те, кто заходит за 20 минут, смело могут себя считать CrossFit элитой. Для тех, кто этот тест не проходил, покажется, что задание достаточно простое, но на самом деле это не так. Поэтому его предлагают масштабировать путем уменьшения количества повторов каждого движения для тех людей, кто не может гарантированно выполнять тест более 5 минут. Я предлагаю масштабировать следующим образом. Делаем семерками. Если не получается закрыть более 5 раундов, берем 2 минуты отдыха, потом продолжаем выполнять ту же схему, но по 5 повторений. Если не получается до 10 минуты выполнять пятерки, то берем еще 2 минуты и далее продолжаем работать по 3 повторения. То есть сначала у нас будет 21 повторение в минуту, потом 15 повторений в минуту, потом 9 повторений в минуту. В такой интерпретации я предлагаю выполнять тест не более 15 минут. Начав выполнять семерками, каждый сможет оценить свой уровень подготовки, сравнить себя с топовыми атлетами и при этом поработает более чем 5 требуемых минут. Поэтому однозначно тренировочный эффект от такого задания будет выше. Я ставил перед собой задачу поработать 10 минут. Я сделал 10 раундов, результатом доволен, хотя, конечно же, если бы это были соревнования, то еще 1-2 раунда я мог бы закрыть. Но, как я уже говорил ранее, на тренировку выкладываться на 100% не стоит. И я этого не делаю, потому что это требует большей степени мобилизации энергетических ресурсов и большего времени на восстановление. И тогда я выбиваюсь из своего тренировочного плана. А так как своим тренировочным планом я достаточно доволен, он мне позволяет прогрессировать, нарушать я его не хочу. Кстати, если кому интересно узнать то, как я тренируюсь, пишите в комментариях. Я обязательно сделаю ролик об этом и поделюсь своими наработками. А пока на сегодня все. Приятного просмотра.